Использование в школе электронных журналов требует развития новых компетенций учителей, преподавателей. Это требование отражено еще в одном управленческом документе. Это приказ Министерства здравоохранения и социального развития Российской Федерации. В соответствии с квалификационными характеристиками современный учитель должен контролировать образовательный процесс с использованием электронных форм документации, включая электронный журнал и электронный дневник учащихся. 요즘 이제 그 교육기관들의 정보통신 기술이 적극적으로 도입되면서 교사들에게 요구되는 자질이라든가 그런 모든 일을 할 수 있는 요구 조건들이 많이 변하고 있습니다. 즉, 이 교사들은 전자성적 기록부라든가 생활기록부 등을 운영할 수 있는 기본적인 능력을 갖추고 있어야 합니다. Сегодня информационная инфраструктура Московской школы включает в себя целый ряд сетевых сервисов, которые позволяют реализовать различные образовательные и управленческие технологии. Каждая школа Москвы имеет официальный типовой веб-сайт. Кроме него, каждая школа имеет семейство сайтов учителей и школьников, ссылки на которые доступны с официального сайта. Каждый учитель использует информационные технологии в своей педагогической деятельности. И, конечно же, управленческие технологии он осуществляет с помощью электронного журнала и дневника, который является ядром школьной информационной системы. 요즘에 이제 그런 학교 경영과 관련해가지고 학교들이 기본적으로 다들 웹사이트를 만들어서 운영하도록 되어 있는데요. 거기에는 이제 학생과 교사들이 성호 교류할 수 있는 인터넷상에서 교류할 수 있는 그런 사이트가 있고요. 또 이런 것들이 교육의 그리고 이제 이거는 이제 그 교육적인 목적이고 또 교육 경영적 목적으로는 전자 형식의 학생 생활 기록부라든가 성적표들을 절대적으로 운영하게 하고 있는데요. 이걸 통해서 학교 교육 업무를 경영할 수 있습니다. Москва является первым городом России, внедрившим школьные информационные системы во все школы. Департаментом образования Москвы был разработан целый ряд документов, которые определили рамки использования этих информационных систем. Они приведены на слайде. 지금 모스크바는요, 러시아에서 교육용 정보통신 기술을 모든 학교들에 도입한 그 시로 꼽히고 있고요. 그러니까 모든 모스크바 시내에 있는 초중고등학교들이 이 정보통신 기술을 교육에 이용하고 있습니다. 그리고 그걸 위해서 이제 모스크바 시 교육부가 시정부 교육부에서 몇 가지 그 명령서와 부령을 발표하고 있습니다. 그래서 지금 그거는 이제 저기 화면에 나와 있습니다. Какие обязательные данные фиксируются и хранятся в информационной системе «Электронный журнал»? Это результаты ежедневного мониторинга обучающихся, это результаты промежуточной аттестации, результаты итоговой аттестации ЕГЭ, посещаемость, расписание, индивидуальное расписание во многих школах, содержание образовательного процесса с описанием материала, который изучается в классе, описание той работы, которой ученик занимался в школе и дома. 그 사이트를 통해서 정보를 공개할 때 어떤 것들이 공개되어야 하냐면요. 무엇보다도 학생에 대한 모니터링 결과들을 올려야 되고 그런 정보를 그리고 학생들의 중간 시험 성적이라든가 학기말 학년말 성적 출석률이라든가 시간표 그 다음에 시간표 변동사항 또 개인 시간표라는 것도 있는데 그것도 운영하고요. 거기 공개해야 되고 교실 교육이라든가 단체 교육, 가정 방문 교육의 내용 등도 모두 공개하도록 되어 있습니다. Какую пользу приносит электронный журнал? Ну, во-первых, формирование портфолио обучающегося на протяжении всех лет его обучения позволяет
облегчить и формирование его индивидуальной учебной траектории в соответствии с его личными предпочтениями и способностями и выбрать ему дальнейший свой жизненный путь. Электронный журнал делает учебный процесс открытым, прозрачным для родителей. Он предоставляет возможность использовать накопленную информацию об образовательном процессе для решения многих проблем управления образованием. И благодаря внедрению электронных журналов органы, которые управляют образованием, имеют возможность легко контролировать соблюдение условий реализации федеральных государственных образовательных стандартов. 그리고 이 전자 형식의 문서들을 생활기록부라든가 성적표들을 운영하게 될 때 어떤 도움이 되는가? 무엇보다도 학생들이 수업하는 그 기간 동안, 그러니까 학교에 다니는 기간이죠. 그 기간 동안에 포트폴리오를 제작할 수 있습니다. 그래서 또 그 개인의 성향이라든가 능력이란가 이런 걸 통해 가지고 그 개인에 맞는 교육 방향도 세울 수 있습니다. 또 교육 성적을 그렇게 공개하기 때문에 또 그 운영이 투명해질 수 있습니다. 그리고 학교를 운영하고 또 학사를 운영하는 과정에서 재반 문제들이 생길 때 이미 누적되고 축적된 이런 정보들을 이용해서 해결할 수 있는 방안을 찾기가 쉽고 또 국가에서 정한 교육 표준을 이 학교들에서 잘 시행하고 있는지 그런 여부도 감시할 수 있습니다. В школах Москвы используются различные информационные системы. Школа может купить информационную систему, может подсоединиться к информационной системе бесплатно, может разработать такую систему сама. Но требования к системе едины. Она обязательно должна быть интегрирована с системой управления образованием. 그 모스크바 시내 초중고들은요. 그 교육용 정보 통신 기술을 현재 현존하는 것을 이용할 수도 있고 아니면은 본인들이 학교에서 직접 개발한 것을 할 수도 있고 아니면은 또 이미 다른 데서 이용하는 것에 끼어서 같이 할 수도 있는데 중요한 것은 어떻든 간에 그 학교 경영 시스템 이미 정해진 규정에 따라서 학교 경영 시스템과는 꼭 연결이 되어 있어야 합니다. Сегодня в школах Москвы используется более 10 видов информационных систем, электронный журнал, разработчиками которых являются самые разные компьютерные фирмы, от Волгограда до Санкт-Петербурга. 지금 모스크바 시내 학교들이 이용하는 그 정보통신 시스템은요, 총 10가지가 있습니다. 이걸 가지고 이제 전자 성적 기록부 같은 것들을 만드는데요. 이거는 다양한 소프트웨어를 개발하는 회사들에서 만든 거고요. 볼고그라드부터 상페테르부르크에 이르기까지 전 러시아에 흩어져 있는 회사들입니다. Основной функционал каждой системы, так сказать, похож друг на друга, но каждая из систем имеет разные дополнительные возможности. В некоторых системах хорошо сделана медиатека, в некоторых системах имеются энциклопедические словари, в ряде систем хорошо развиты социальные сети. Во всех системах имеются службы СМС и ММС сообщений, и многие системы, так сказать, могут использоваться не только на персональных компьютерах, но на планшетах и мобильных устройствах. 각 시스템들의 내용은 다 거기입니다. 그런데 이제 추가 기능들을 제공하기도 하는데요. 그 기본적인 것에 더해가지고 어떤 시스템의 경우에는 백과사전을 제공한다든가 어떤 경우에는 소셜 네트워크를 자유롭게 이용할 수 있게 해준다든가
어떤 경우에는 또 가정통신을 원활하게 하기 위해서 뭐 메시지를 대량 발송할 수 있는 그런 능력을 갖추게 해준다든가 하여간에 각자 기본적인 것은 지키고 그에 추가 기능을 제공하고 있습니다. Одним из примеров системы является общегородской электронный дневник. Это бесплатная система, в которой реализованы все необходимые сервисы для учителей, учеников, родителей. Эта система позволяет не только вести учет успеваемости, академических достижений, но и успешно общаться. Следующая система, городская школьная информационная система, так сказать, тоже широко применяется в московских школах. 지금 이제 모스크바 시내 학교들이 주로 이용하는 시스템을 두 개를 말씀하셨는데 첫째로 자주 이용되는 것은 못 봐도 교사나 학생들, 학부모들이 모두 공짜로 이용할 수 있는 것이고요. 그리고 그 성적이라든가 생활 기록을 자유롭게 또 접속할 수 있도록 되어 있고요. 또 서로 간 의사소통이라든가 대화, 교제를 가능하게 해주고 있습니다. 그 다음에 또 하나가 있는데 그거에 대해서는 자세한 설명은 없었습니다. Информационная система «Дневник Point.ru» широко распространена не только в Москве, но и во всей нашей стране. Вот на сегодняшний день к ней подключено более 30 тысяч школ, ею пользуются более 5 миллионов учащихся и более 2 миллионов родителей. 지금 또 하나 시스템을 하나 말씀하셨는데 그거는 이제 500만 명 이상의 학생들이 이용하고 있고 학부모만 해도 200만 명이 이용하고 있다고 합니다. Это пример электронной системы, которая реализуется через городской портал услуг в электронном виде. 모스크바 시에서 제공하는 그 포털 사이트를 통해서 운영하고 있습니다. Имеется большое количество других систем, о которых я говорить не... В заключение хочу сказать, что электронный журнал сегодня является одной из важнейших частей информационной инфраструктуры современной московской школы. Он позволяет изменить способ мышления и стиля действий и директора, и учителя, и ученика. Электронный журнал помогает обеспечить точность, своевременность, адекватность управленческих решений и экономит время директора школы и учителя. Школьникам электронный дневник помогает быть более дисциплинированными. И всем участникам учебного процесса, и учителям, и ученикам, и родителям эффективно общаться, так сказать, и это общение, несомненно, служит целям повышения качества образования. 예, 그 외에도 몇 가지 시스템들이 있는데 거기에 대해서는 이제 말할 필요가 없을 것 같고요. 그래서 결론적으로 결론만 말씀드리겠습니다. 결론은 정보통신기술이 요즘에 아주 중요하게 교육 분야에서 이용되고 있는데요. 이걸 통해서 학생들이라든가 교사들의 사고방식이나 행동방식, 활동방식이 많이 바뀌고 있고 또 학교 경영에서도 많은 변화가 일어나고 있습니다. 그리고 학생들의 경우에는 그 책임감이 자기 공부에 대한 책임감이 많이 늘어나고 있고요. 그리고 또 옛날과 달리 학교와 선생과 학생들, 학부모들 사이의 의사소통이라든가 의견 교류 이런 것들이 적극적으로 이루어지고 있기 때문에 앞으로도 교육 발전에 많은 도움이 될 것 같습니다. 고맙습니다. Спасибо, уважаемая Марина Ивановна. Дорогие коллеги, у кого есть вопросы? 질문 있습니까?
아까 교사들의 자질과 요구 조건을 말씀해 주셨는데요. 아이들이 정보 통신 기술을 습득하기 위해서는 교사가 먼저 습득하고 이를 잘 활용할 수 있어야 한다고 생각을 해요. 그래서 교사들의 교수학습 방법이 잘 이루어져 있는지 궁금합니다. Спасибо большое за доклад. Вот вы говорили о том, что очень много школьников, около 5 миллионов школьников, больше пользуются электронными журналами, дневниками, точнее. Но для того, чтобы школьников научить, в первую очередь, наверное, надо обучить преподавателей и внедрить эту систему среди преподавателей. Вот вы не могли бы рассказать поподробнее, как происходит процесс, начиная со школьников, преподавателей, и как вообще все это происходит в России? Спасибо большое за вопрос. Я кратко в своем докладе говорила о том, что для того, чтобы реализовать любое управленческое решение в школе, да, надо обучить сначала преподавателей. Вот у нас, так сказать, требования к преподавателю иметь навыки ведения документации в электронном виде, владеть компьютерными технологиями закреплено фактически законодательно. Как обучаем преподавателей? У нас существует система повышения квалификации. Каждый преподаватель имеет право и должен повышать квалификацию не реже, чем 1 раз в 5 лет. Для того, чтобы, так сказать, преподаватель имеет полное право определить тот курс, который он хочет изучить. У нас в Москве существует портал, открытый портал, на котором представлен весь перечень курсов. Любой преподаватель может зарегистрироваться на этом портале, записаться на этот курс пройти. Чаще всего за преподавателя платит за обучение сама школа. 예, 학교 맞습니다. 학교의 교육 경영을 제대로 하려면 먼저 교사부터 준비가 되어 있어야 되기 때문에 교사들이 당연히 전자 형식의 이 문서들, 그러니까 생활기록부라든가 성적표 이런 것들을 잘 관리할 수 있어야 되겠죠. 그렇기 때문에 교사의 자질이 지금 법적으로도 그런 부분이 요구되고 있는데요. 그거를 이제 실제적으로 교사들을 돕기 위해서 그 연수 프로그램을 항상 운영하고 있습니다. 기본적으로 모든 교사들은 5년에 한 번씩은 의무적으로 그 연수 프로그램에 참여해야 되고요. 과목이라든가 뭐 강좌 같은 것은 스스로 결정할 수 있습니다. 그리고 포털 사이트에 들어가면은 그 목록이 들어있어요. 교사들이 수강할 수 있는 목록이 있는데 거기에 등록해서 얼마든지 자기가 들어야 될 부분들을 들을 수 있게 되어 있습니다. 그리고 수강료는 학교가 지불하게 되어 있습니다. 이런 정보통신의 어떤 발달로 인해서 서로 이렇게 학교의 어떤 행정적인 그런 효율성이나 이런 것들은 좋은 장점을 가지고 있지만 오히려 너무 많은 정보의 노출로 인해서 학생들이 겪는 어떤 그런 인권 문제라든지 아니면 또 교사나 학생들은 그런 컴퓨터 IT를 잘 활용할 수 있지만 부모들은 한국에 같은 경우 부모들이 컴퓨터를 잘 활용할 수 없기 때문에 겪는 여러 가지 불편함이나 이런 문제점들에 대해서는 러시아에서는 어떻게 대처를 하고 있는지 좀 알고 싶습니다. Я бы хотела такой вопрос. Несмотря на то, что информационные технологии все больше присутствуют в нашей жизни, но ведь есть еще и родители, для которых иногда проблема, которые с одной стороны переживают, что их дети слишком много времени проводят за компьютерами, планшетами и так далее, но с другой стороны есть проблема, что родители сами не знают и не могут пользоваться и помочь детям. Вот что, в России существует такая проблема или нет? Спасибо большое за вопрос. Проблема, безусловно, существует в России, так же, как и во всем мире. Однозначного ответа тут, конечно, дать нельзя. С другой стороны, так сказать, использование информационных технологий – это данность, с которой нам придется, так сказать,
жить. Что делается в России для того, чтобы как-то, так сказать, найти грамотные подходы к решению этой проблемы? Ну вот приведу лишь один пример. Вот в настоящее время правительство Москвы финансирует научные исследования, направленные, например, как раз на выяснение роли компьютерных технологий на, так сказать, развитие школьника. Вот это одна из задач, которые в этом году решаются одним из университетов. И деньги выделены правительством Москвы. И еще, я, может быть, не точно сказала, особенно с родителями тоже ведется какая-то? Да, по поводу родителей. Ну вот, для того, чтобы немножко сузить, так сказать, эта задача огромная, вот, и можно очень много говорить. Вот в рамках моей темы могу сказать следующее, что сейчас правительство Москвы запускает проект в поддержку электронного журнала и электронного дневника, который называется «Интернет-марафон. Правильно и быстро». Вот вы можете в интернете найти информацию. Запускается в системе образования Москвы вот такой интернет-марафон. Вот этот интернет-марафон, это соревнование, в котором будут участвовать и школьники, и их родители, и учителя. И в ходе этого соревнования будет проведен целый ряд обучающих мероприятий для родителей, для того, чтобы, так сказать, они научились активно, легко пользоваться вот этими информационными системами. 예, 마찬가지로 러시아에도 그런 문제가 있습니다. 학부모들뿐 아니라 또 학생들, 교사들도 그런 문제를 겪는 사람들도 있고요. 그렇기 때문에 모스크바 시에서 한 가지 프로젝트를 운영하고 있는데요. 이제 지금 만들어서 운영하고 있습니다. 그 프로젝트는 인터넷 마라톤이라고 하고요. 그리고 또 표어는요. 빠르고 정확하게입니다. 그래서 이 프로그램을 통해 가지고 그 경쟁, 그러니까 무슨 대회 같은 걸 여는데요. 그 대회를 하면서 그 안에 여러 가지 교육 프로그램을 같이 운영하고 있습니다. 그래서 그걸 통해 가지고 그러니까 그 학교 전자 형식의 그 성적 기록부라든가 운영 같은 거를 학부모나 모든 사람들이 다 소화할 수 있도록 그리고 더 참여할 수 있도록 유도하는 역할을 하고 있습니다. Вопросы еще есть? 먼저 러시아에 대한 전반적인 전자교육에 대해서 알려주신 거에 대해서 감사 말씀드립니다. 질문은 원래 하고 있던 아날로그 교육과 이번 전자교육이 얼만큼의 수업 시간에 얼만큼의 비율로 운영이 되고 있는지 궁금합니다. 뭐 예를 들어서 컴퓨터 교육 시간을 따로 가진다거나 아니면 뭐 수업 시간에 같이 컴퓨터를 사용해서 뭐 국어 시간이든 수학 시간이든 컴퓨터를 사용해서 하는 것인지가 궁금합니다. Спасибо большое за интересный доклад. Я бы хотела узнать, как в России осуществляется образование, обучение информационным технологиям и сколько часов в неделю занимают эти занятия в школе. И существует ли отдельный предмет, или все же информационное образование реализуется в рамках, например, предмета математики или других предметов? Спасибо за вопрос. В школьной программе есть отдельный предмет информатика, обязательно. Причем информатика, я сейчас не могу сказать сколько часов, но не менее 2 часов в неделю. Не менее 2 часов в неделю. Отдельный предмет информатика. Но кроме того, естественно, так сказать, компьютерными технологиями школьники пользуются и при изучении других дисциплин, на других уроках. У нас, так же как и у вас, есть системы онлайн-обучения. Этими системами онлайн-обучения, так сказать, тоже пользуются достаточно большое количество школьников. У нас есть
портал, посвященный исключительно обучению информационным технологиям, абсолютно бесплатный и свободный. Поэтому, наверное, у нас, так же как и в Корейской Республике, достаточно много программистов. 먼저 정보학 수업이라는 게 따로 있어가지고 정확하게 몇 시간이라고 말할 수 없는데 주 2시간 이상은 분명합니다. 그 다음에 컴퓨터 장비라든가 아니면은 컴퓨터 기기 이런 것들을 다른 수업 시간에 많이 이용하고 있습니다, 실제로. 그리고 온라인 교육도 많은 학생들이 참여하고 있고요. 또 포털 사이트가 하나 있는데 거기는 이제 정보기술 교육 그 프로그램들이 다 있습니다. 그걸 이용하는 것은 완전히 무료입니다. 최근 2, 3년 동안 학교에서 이제 정보통신을 이용하도록 권장을 하고 있다고 말씀해 주셨는데 아까 말씀해 주신 연방법조항 중에 18조에 전자도서관을 만들어야 한다고 의무라고 말씀을 해주셨거든요. 근데 그럼 이게 모스크바 전 지역에 있는 초, 중, 고 다 적용되고 있는 건지, 그리고 그에 대한 국가적으로 비용이나 이런 지원이 이루어지고 있는지랑, 또 그 마리나 박사님이 말씀해주신 전자도서관 자체가 뭐 어떤 부분에서 전자도서관이라고 말을 하고 있는지 그런 것들이 좀 궁금해요. 마지막에 한 말 좀 다시 해주실래요? 전자도서관, 18조가 전자도서관에 대한 얘기잖아요. 근데 전자도서관이 어떤 것 때문에 전자도서관이라고 불리는지, 뭐 이북이 있다든지, 뭐 듣는 거나 뭐 그런 게 있는지, 그런 것 때문에 전자도서관이라고 불리는 건지. В своем докладе вы говорили, что вот в соответствии с 18 статьей будут создаваться электронные библиотеки. А вот в каком виде эти электронные библиотеки существуют? То есть это электронные книги, которые можно закачивать и потом читать, прослушивать, или это онлайн-лекции, или это, да, вот как, да, что это? В электронных библиотеках электронные ресурсы присутствуют абсолютно в разных форматах. Это могут быть и PDF-файлы, это могут быть и видео, и аудиозаписи. Ну вот у нас в Москве 2 года назад реализовали пилотный проект по внедрению электронных учебников. То есть школьники нескольких школ учились полностью по электронным учебникам. Но я знаю, что у вас в Корее с 2015 года, так сказать, вы полностью переходите на электронные учебники. У нас пока нет. А в электронных библиотеках очень много ресурсов, и порталы есть, на которых можно найти и видеозаписи лекций, и лекции в виде презентаций, и в виде текстовых файлов в самых разных форматах. 예, 그 전자 도서관이라는 것은요, 예를 들어서 만약에 뭐 이제 러시아의 경우 그 지금 시험 프로젝트가 진행되고 있는데요. 그 학교 전자 교과서를 이용하는 그 시험 프로젝트를 진행하고 있습니다. 한국은 벌써 2015년부터 완전히 그쪽으로 바뀌는 걸로 알고 있습니다. 아직 러시아는 그 정도는 아니고요. 그렇기 때문에 그 전자 도서관을 보시면은 교과서도 있고 뭐 여러 가지 파일 형식은 여러 가지이고요. 그 다음에 비디오 동영상도 있고 오디오 정보도 있고 여러 가지 학생들의 수업이라든가 아니면은 지식을 얻고 또 발전하는데 필요한 모든 정보들과 자료들을 모아놓은 곳입니다. Вопросов больше нет, да? Спасибо большое. Позвольте представить следующего докладчика. Ким Джун Кьон, профессор Южно-Сеульского университета, выступит с докладом National Education Information System. Please. 네, 지금 사실은 그 야스케비치 박사님 한 내용과 거의 90% 이상이 같은 내용이라서
이걸 어떻게 발표해야 될지 조금 걱정스럽습니다만 На самом деле, содержание моей презентации на 90% совпадает с предыдущей докладчицей, поэтому я даже немножко переживаю, как вы воспримете содержание моей лекции. 네, 저희들은 이 프로그램을 나이스라고 이렇게 이야기하고 있습니다. 우리가 얘기하는 NICE, 나이스 좋다 그게 아니고 NEIS라고 해서 나이스라고 부르고 있습니다. Мой доклад посвящен национальной образовательной информационной системе. И звучит она по-корейски nice, что совпадает с английским словом немножко по звучанию хорошо. Но это я буду говорить не об этом, да, а про систему, да, национальная образовательная информационная система. 나이스 프로그램은 National Education Information System이라는 그런 명칭으로 부르고 있는데 한국에는 이미 2005년도에 이 프로그램이 이제 도입이 돼서 이미 10여 년간 진행이 되고 있습니다. Национальная образовательная информационная система была введена несколько лет назад в Корее. Это государственная национальная система, которая объединяет в себе тысячи школ, десятки городов и много образовательных организаций и агентств по образованию. 네, 전국에 한 만여 개의 학교들이 서로 이제 이 프로그램을 이제 실시하고 있는 저희들은 법적으로 반드시 실시해야 된다고는 안 돼 있지만 거의 모든 학교들이 이 프로그램을 실시하고 있습니다. Большинство школ Республики Корея используют именно эту программу для того, чтобы эффективно взаимодействовать друг с другом. И в настоящий момент 10 тысяч школ пользуются этой системой. 아까 그 야스케부치 박사님 말씀대로 저희가 그 학부모 또 교사 또 그리고 학생들 그리고 이제 그 교육부에 이르기까지 전체적인 운영은 사실은 이제 교육부에서 총괄을 하고 있지만 실제적으로 그 현장에서 사용하는 것은 학교들을 중심으로 운영되고 있습니다. Как отметила Марина Ивановна в своем докладе, я бы тоже хотела сказать, что это система, которой пользуются не только ученики, родители и учителя, но также и все организации, которые управляют процессом образования, начиная от Министерства образования и заканчивая региональными местными образовательными центрами административными. 먼저는 그 학교 행정에 큰 도움들이 있어서 그 교무나 학사 행정에 큰 도움이 되고 있지만 실제 목적은 그 학생들과 또 교사와 그리고 학부모들의 그 상호 소통을 위한 프로그램으로 시작됐습니다. Конечно, эта программа является большой помощью для администрации школы, для того, чтобы контролировать и управлять наиболее эффективным процессом обучения. Но самая важная и самая реальная цель, которая стоит перед разработчиками, создателями, теми, кто использует эту программу, это создать эффективную, высокоэффективную систему коммуникации, взаимодействия, общения между родителями, учителями и школьниками. 그 중앙정부에서 이렇게 전체로 총괄을 하고 있기도 하지만 지방 각 지역마다 있는 그 교육청들이 그 학생들의 교육에 관련된 업무들도 인터넷을 통해서 하고 있지만 특별히 그 교원들의 인사라든지 그 인사 또 그 예산이라든지 그런 회계라든지 이런 것들을 투명하게 공개하면서 서로 연결이 되고 있습니다. Ну, кроме того, основной функцией информационной системы является не только взаимодействие и администрирование процесса обучения, но также и, например, трудоустройство преподавателей по всей стране. То есть это открытая система, которая позволяет не только нанимать на работу преподавателей по всей стране, но также и довольно прозрачно отслеживать бюджет школ, да, бухгалтерию,
так как это все же государственная система и управляется центрально Министерством образования. 네, 박사님께서 대부분 내용을 다 얘기했기 때문에 그 내용은 거의 같습니다. 그래서 먼저 학부모들이 굉장히 큰 베네핏을 받을 수가 있는데, 저는 어떤 증명서라든지 뭐 이런 것들을 얻기 위해서는 학교를 찾아가서 직접 부모들이 찾아가는데, 지금은 인터넷을 통해서 뭐 성적 증명서라든지 졸업 증명서라든지 아니면 지금 우리 아이의 어떤 그런 출석이라든지 성적이라든지 학교 생활이라든지 이런 것들을 다 인터넷을 통해서 집에서 인터넷으로 다 확인을 할 수가 있습니다. Мне очень приятно, что мы говорим об одних и тех же темах, и поэтому в предыдущем докладе тоже мы это все услышали, но в первую очередь, конечно, эта система является очень важной системой для родителей, потому что родители могут отслеживать не только посещаемость своих детей, могут узнавать и расписание, вот, и насколько и оценки своих детей, и без необходимости совсем не обязательно ходить в школу, то есть все абсолютно, даже какую-то справку, документы, даже об окончании аттестата, копию аттестата об окончании школы можно получить все по интернету. 또 교사들에 대한 그 베네핏으로서는 그전에는 학생에 대한 기록들이 이렇게 손으로 수작업으로 이루어졌었는데, 지금은 그것이 다 인터넷으로 돼 있어요. 특별히 이 아이가 초등학교 1학년 때부터 유치원부터 시작해서, 유치원은 안 하지만 초등학교 1학년부터 시작해서 고등학생까지 전 과정이 다 상세하게 기록이 돼 있기 때문에 이 학생을 지도하는데, 학생을 이해하는데, 또 학생이 무슨 문제가 있는지, 어떤 장점이 있는지 이런 것들을 충분하게 파악해서 학생에 대한 지도를 할 수가 있는 장점이 있습니다. Касается учителей, и если говорить о тех плюсах программы, которые касаются именно конкретно учителей, то, конечно же, огромное время занимало, например, проставление оценок, аттестации. Но кроме того, все это делалось от руки. Но кроме того, конечно, преподаватель, учитель может оценивать ситуацию, оценивать успеваемость. И именно информационные технологии позволяют это сделать наиболее эффективно, потому что видны наглядно какие-то плюсы, минусы, которые можно проанализировать и вынести, прийти к каким-то результатам. 또 교사들에 대한 그런 메리트를 계속 더 얘기한다면은, 그전에는 교사들이 학교에서 가르치는 것 외에 학생들을 위한 기록의 시간이 너무 많이 걸렸는데, 이런 것들이 다 인터넷을 통해서 굉장히 간소화가 됐고, 또 특별히 학생들을 위한 학교만이 아닌 다른 기관들, 그러니까 학생이 만약에 정신적인 문제가 있을 경우 상담을 한다든지 아니면 병원과의 관계라든지 이런 것들을, 정보들을 서로 공유하기 때문에 그런 여러 가지 옛날 아날로그식으로 했던 그런 것들을 벗어나서 지금은 굉장히 광범위한 정보들이 서로 교환되고 있습니다. Ну, ни для кого не секрет, что ведение журнала учителя занимало огромную часть времени, вот, но теперь с помощью информационных технологий процесс, конечно, облегчается, но более того, кроме учебной деятельности, ведь ребенок посещает другие какие-то учреждения, образовательные, медицинские, спортивные, и это позволяет, единой информационной системе позволяет создавать некий портфолио, в котором бы отражались все эти взаимодействия всех этих организаций. 화면에 나오는 것이 한국의 나이스 프로그램의 홈페이지입니다. 그래서 각 분야별로 학생들, 또 부모들, 그리고 교사, 또 여러 가지 관련된 것들을 사이트를 들어가면, 이렇게 이제 클릭해서 들어가면 각 분야별로 내용들을 볼 수가 있습니다. Здесь мы сейчас видим сайт Национальной образовательной информационной системы и несколько различных тем, да, которые посвящены родителям, детям, ученикам и разные секции. Я сейчас немножко подробно расскажу о каждой из них. 먼저 학생 서비스인데, 학생들도 마찬가지로 이 프로그램에 자신의
아이디와 비밀번호를 입력하면 이 사이트에 접속해서 자기의 성적이 몇 점인지, 그리고 왜 그런 성적이 나왔는지, 또 교사와 직접 그 인터넷을 통해서 그 확인을 할 수도 있고, 또 교과 학습에 대한 어떤 창의적인 어떤 그런 상담 같은 이런 것들이 학생과 교사와의 직접 그 열린 공간으로 활용되고 있습니다. Ну, например, у каждого ученика есть личная страница, на которую он может зайти с помощью индивидуального пароля. Кроме того, что он может увидеть свои оценки, там также присутствуют комментарии, объяснения преподавателя и учителя, почему именно такая оценка, над чем надо работать, комментарии для родителей, для ученика. 그 다음도 마찬가지로 그 부모들, 학부모들을 위한 서비스인데, 아까 말씀드린 그 박사님 말씀하신 대로 학교를 직접 찾아가지 않고 여러 가지 정보를 충분히 인터넷으로 확인을 할 수가 있고요. 또 아이가 지금 학교에 잘 적응하고 있는지, 아이가 또 학교를 늦지 않았는지, 결석을 하지 않았는지, 이런 것들이 다 체크업이 되기 때문에 그런 것들을 통해서 아이에 대해서 충분히 집에서도 이렇게 아이를 확인할 수가 있고, 또 선생님과 아이에 관련돼서 여러 가지를 상의를 이제 잘 상담을 할 수 있는 방법이 있습니다. Для родителей, конечно, это тоже очень удобно, потому что они могут непосредственно, зайдя в интернет, не заходя в школу, не докучая учителям, узнавать, насколько их ребенок справляется с обучением, опаздывает ли, не опаздывает, посещает ли школу, может быть, он идет и не доходит до школы. Кроме того, учитель может непосредственно родителям, а не ученику, высказать свои пожелания, советы, и родитель может общаться напрямую с учителем. 그 다음에는 홈 에듀 민원 서비스라고 해서, 이것도 아까 말씀드린 대로 여러 가지 서류들을 직접 방문하지 않고 인터넷으로 뗄 수가 있습니다. Кроме того, есть такая услуга, можно получить необходимые справки, документы, сертификаты, которые выдает школа, можно их получить по интернету, не посещая непосредственно школу. 그 다음에는 여러 가지 그 행정적인 서비스인데, 이것은 각 교원들을 이렇게 채용하고 또 해고하고 하는 여러 가지 행정적인 것들을 지원하기 위한 프로그램인데, 언제 어디든지 그 온라인 그 채용 사이트에 접속을 해서 구직을 할 수도 있고, 또 사람을 구할 수도 있는 어떤 그런 사이트를 이야기하고 있습니다. Кроме того, в этой системе есть еще административный, так скажем, ресурс, на который могут зайти преподаватели, которые, с одной стороны, ищут работу, и которые бы хотели трудоустроиться в конкретной школе, в конкретный регион. Но кроме того, и для школ, которые могут зайти на этот портал и найти для себя подходящих учителей, которых они ищут, которых у них в настоящий момент в школе нет. 지금 한국에는 많은 문제들이 그 교육대학을 졸업한 선생님이 되기 전 대기하는 예비 교원들이 굉장히 많이 정체되어 있는데, 이분들이 지금 어느 학교가 이렇게 그 선생님을 필요하고 있는지, 이런 정보들을 충분히 이 인터넷을 통해서 정보를 알아보고, 또 그 다음 자기가 준비해야 될 것이 무엇인지 이런 것들을 할 수가 있습니다. На самом деле существует проблема в том, что молодым преподавателям, которые недавно закончили университет, довольно трудно самостоятельно, без централизованной помощи трудоустроиться в какую-то школу. Поэтому это очень важно, что создается сеть образовательная, которая будет помогать как школам, так и молодым учителям найти себе именно то применение по конкретной специальности, в соответствии с тем образованием, которое они получили в университете. 마지막으로 그 한국말은 검정고시라고 하는데, 그 한국에는 정식 학교를 통하지 않고 교육을 받는 많은 형태들이 지금 늘어나고 있습니다. 그래서 학교에 가지 않고도 그 학력을 인정받을 수 있는 여러 가지 프로그램들, 그 사이버를 통해서 하기도 하고요, 또 인터넷을 통해서 하기도 하고, 또 이제 저희는 이제 검정고시라고 해서 학교를 다니지 않고 공부를 해서 시험을 보는 그런 제도가 있습니다. 그래서 그런 것들을
이렇게 지원해주는 그런 프로그램도 여기 나이스 프로그램에서 하고 있습니다. Кроме того, существуют такие программы, так скажем, подготовки тех, кто занимается, обучается дистанционно, самостоятельно.